сегодня гудит, веселится. Что-то должно непременно случиться. Ведь 23 число февраля — праздник большой, день мужчин на земле. Мальчики, юноши и первоклашки все здесь имеют мужские замашки. Могут девчонок легко защитить и без обид даже шутки простить. В ступе не станут воду толочь, быстро учителю смогут помочь. Рыцари всюду и кавалеры, эх,